Итак, привет всем владельцам китайского автопрома, а также сомневающимся, ну и, как всегда, ярым противникам. Сегодня немножко хочу рассказать о своей машинке, значит, что у меня произошло. Ну, в общем-то, сразу хочу предупредить, что ничего страшного не произошло. На данный момент у моей машины пробег, значит, 162 тысячи. И, в общем, вот такая история. Опять появился стук с водительской стороны. Появился стук, значит, при мелких кочках, ну и крупных кочках, да, то есть не по трассе, как бы, да, а по грунтовой дороге. Особенно это было здорово слышно, когда я ехал там в деревню у себя, ну, то есть по грунтовой какой-то дороге. Ну и в Москве, если едешь каким-то там неровностям, да, то есть стук этот проявлялся. Значит, я опять, как всегда, начал грешить на рулевой карданчик. То есть даже о другом ни о чем не думал. И, значит, договорился с Михаилом, с механиком, которому я в последнее время езжу и очень доволен его работой. В общем, договорился, чтобы посмотреть, все-таки определить, откуда этот стук идет. И собрался уже покупать, значит, карданчик от Toyota. Ребята, которые смотрят мой канал, скидывали мне номер, значит, каталожный этого карданчика, объяснили, что все подходит. В общем, я собрался его покупать. Но прежде все-таки хотел съездить к Михаилу и убедиться, что действительно это карданчик, а не какой-нибудь там не стойка, ну, то есть, грубо говоря, не амортизатор или что-либо другое, да. Тем более, не так давно я, в общем-то, менял шаровые у Михаила. Ну, знаете, как бывает, тут попалась неудачная шаровая, вдруг от нее стук. То есть, в общем, прежде чем покупать что-то, я решил к Михаилу съездить. Ну, заодно поменять у него масло, то есть не возиться у себя на даче, а поменять у него масло сразу там с фильтрами и так далее. В общем, сразу перехожу к тому, что мы увидели. Вернее, что Михаил увидел. Я-то, в общем-то, не особо там не лазил. Итог осмотра рулевого как бы механизма, да, это оказался все-таки не карданчик, не рулевой карданчик. Это оказалась рулевая рейка стучит. Вот, стучит она вместе соединения, я сейчас чуть позже вам покажу. Значит, стучит она вместе соединения с карданчиком, то есть выявили там. Ну, в данной ситуации что? В данной ситуации, значит, есть вариант, это снять рулевую рейку, то есть найти мастерскую, снять рулевую рейку, перебрать ее, рулевую рейку, соответственно, значит, как бы поставить на место, да. Стал я лазить по сайтам всевозможным, которые занимаются ремонтом, значит, рулевых реек. Что я там увидел, значит, средняя цена. Там конкретно, конечно, не сказано, там, допустим, для H9, то есть, а по, как бы, по рулевым рейкам. Вот. Значит, цена средняя, так получается, где-то 17-19 тысяч ремонт рейки, да. Но при звонке, когда звонишь, значит, в эти организации, в эти мастерские, вам сразу говорят, что, возможно, какие-то другие дополнения, что-то там, еще что-то может определиться и так далее, и так далее. В общем, цена может повыситься. Повысится насколько, как бы совсем не ясно, но понятно, что, допустим, там до 50 тысяч, говорит, не дойдет. Хорошо. Подумав немного, значит, я все-таки решил попробовать, как бы купить рейку новую полностью. А старую, думаю, потом сниму, переберу со временем ее, и будет запасная. И стал лазить, значит, по сайтам тоже рулевых реек, ну, искать рулевую рейку. Сначала я обратился к Роману, это продавец и хозяин магазина, у которого я покупаю все расходники на свой H9. Обратился к нему. Роман меня часто очень выручал, то есть что-то такое вот, если надо было срочно, он узнавал, допустим, и стоимость, так же, как вот с лобовым стеклом у меня, например, было.
Тогда он мне очень быстро все это организовал по довольно приемлемой цене. Поэтому, естественно, первым делом я обратился к Роману. Значит, через некоторое время мне Роман ответил и обозначил цену 128 тысяч новой рейки. Типа, это рейка, типа, заводская, все так далее, так далее. Ну, он предупредил, конечно, что это дорого, в общем-то. Решение только за мной. Ну, конечно, за 128 тысяч я решил ее не брать. Также я полазил по сайту питерскому. Питерцы, наверное, знают. Так называемый сайт, сейчас, ребята, дилер, да, по-моему, так он называется. То есть по этому сайту обратился к ним. У них цена на рейку стоит там 54, около 60, по-моему, что-то тысяч, да. Я обратился к ним. Значит, заказ будет как бы идти, да, в течение там, ну, 20-30 дней, то есть, грубо говоря, месяц, да. И они мне, значит, обозначили цену уже в 38 тысяч. Но предупредили, что это как бы типа не оригинал, а аналог. В общем, поэтому вот такая цена, но надо ждать, да. Я пока тоже это отложил, этот вопрос, и обратился напрямую, значит, к китайскому продавцу, у которого в свое время, в самом начале, когда я приобрел машину, значит, еще не было так распространено запчастей расходных. И я нашел его на Алиэкспрессе, этого продавца. И с тех пор я у него, в общем, какой-то период времени, пока, как говорится, не объявился Роман, да, я у него брал и колодки, и расходные материалы там. В общем, и он оказался неплохим продавцом, то есть все, что я у него приобретал, было неплохого, хорошего, скажем так, качества. Колодки мне не подводили. То есть также я у него в свое время брал еще натяжитель ремня, то есть он мне тоже присылал. В общем, все детали, которые я у него заказывал, были надлежащего, скажем так, качества. Не вот там какие-то совсем уж подвальные сборки. Я обратился к нему, прислал ему номер каталожной данной рейки. Он мне буквально на следующий день ответил, значит, этот китаец. Прислал ссылочку на свою страничку. Я зашел. И, значит, там рулевая рейка наша, новая. Производитель ОЕМ. Кто понимает, что такое ОЕМ, как бы сразу знают, да? ОЕМ это поставщик, прямой поставщик, то есть на завод производителя данной машины. То есть, в общем-то, можно сказать, что это родная рейка. Родная рейка. И, значит, продавец мне обозначил цену с доставкой до Москвы в 25 тысяч. Но сказал, что, к сожалению, раньше 19 декабря она не приедет. Но мне повезло. Рейка уже пришла, а еще идет ноябрь месяц. Сейчас я вам, значит, покажу все это дело. А помимо прочего, когда, значит, Михаил осматривал мне машину, я попросил его также еще ходовую еще раз посмотреть, как бы, да, где что там, может быть, уже опять надо заменить там, ну, все-таки машине 160 тысяч, 162 тысячи. Вот, значит, хотел колодки также поменять. Опять с Михаилом, значит, сняли колеса. Вернее, Михаил, конечно, снял колеса. И на задних тормозных дисках, значит, как бы очень большой износ. Машина моя ранняя, как бы я ее брал в 2017 году, то есть это одна как бы из первых, да, машин, которые пошли в продажу в нашей стране. Вот, 2017 года, значит, она у меня. И с этого момента, как бы я, конечно, к дискам не прикасался. В общем, износ довольно-таки приличный. Это не просто слова Михаила, я сам в этом убедился. Очень как бы глубокий. Возможно, на тот момент, когда машины эти пошли, еще китайцы не доработали. Эти тормозные диски, они были слишком мягкие, поэтому такой износ. Хотя, значит, как бы Михаил тоже был удивлен, что почему такой большой. И, то есть, прежде чем менять колодки, Михаил, вернее, мне предложил заменить все-таки и диски, да, как бы. Ну, насчет дисков я обратился к Роману. Роман, в общем-то, меня быстро выручил.
у него были хорошие диски в наличии, по-моему, или... Ну, в общем, у Романа эти диски были. Сейчас я вам тоже их покажу, какие я заказал. И, значит, я приобрел, и теперь мне остается... А это, значит, будет продолжение видео. И теперь мне остается договориться с Михаилом, то есть еще и плюс моя работа, как у меня сложится, договориться с Михаилом, выбрать день и поехать поменять к нему, значит, диски тормозные задние, соответственно, колодки по кругу и рулевая рейка. Также я сейчас еще у Романа заказал, значит, масло для гидроусилителя. Уже все пришло, надо вот будет заехать и у него это все забрать. А сейчас я вам покажу, мужики, значит, какие диски я купил у Романа. Роман сказал, что они неплохие довольно-таки. Компания, которая их производит, тоже как бы неплохая. Ну и рулевую рейку покажу вам новую, которую я приобрел. И место, где у меня стучало. Кстати, хочу еще добавить, что в свое время, когда я приобрел машину, где-то через полгода поездки на ТО, а это еще было к официальному дилеру. Не помню сейчас уже, честно говоря, как называлась компания. Блин. Но находилась она на МКАДе. Наверное, многие знают, кто живет в Москве. Продавали они Хавалы. Тогда я приехал, значит, на ТО и тоже обозначил, что есть какой-то стук. Там тоже, в общем, сказали, что это вроде как рулевая рейка. Но тогда, в тот момент, они не хотели, видно, связываться с какими-то гарантийными ремонтами. То есть пытались всячески от этого уходить. И единственное, что мне сделали тогда, это подтянули, ну вы знаете, наверное, многие, есть такая там внизу шайба, которую можно подтянуть, то есть немножечко рейку как бы поприжать, чтобы стук уменьшился. Это, конечно, предусмотрено, вроде бы такая как бы технология, но она, в общем, по большому счету, конечно, нежелательна. Она долгого как бы плюса не приносит, а рано или поздно этот стук выявится, да? Что у меня, в общем-то, и произошло. Ну ладно. В общем, мне этот болт подтянули, на тот момент стук ушел, и вот столько я прокатался, в общем, как бы он опять появился. Ну, сейчас мы перейдем как бы к самой рейке, ну и к дискам. Так, начнем дальнейший обзор, значит, с дисков тормозных, да. Ну, в общем, как я и говорил, я заказывал их у Романа. Они были у него. Вот так вот эти диски называются. Роман говорит, что компания неплохая. Отзывы по ней хорошие. Качество у нее неплохое. Так вот выглядит сам диск. Сейчас, ребят, минуточку. Ну, новое оно и есть новое, да. Ну, будем надеяться, что это походит неплохо, тормозной диск. Еще раз название. Так, а теперь переходим, значит, к самой рулевой рейке. Вот так вот она выглядит, ребят. То есть вот наконечники прикрытые, резьба прикрыта, чтобы не сбить там и не попортить, как говорится. Показываю, постараюсь поближе. Значит, ну про этот болт я вам уже говорил, которым подтягивается, значит, немножечко рейка, что мне и сделали, значит, в сервисе на МКАДе в начале эксплуатации моей машины. То есть они не хотели заниматься дефектовкой и там гарантийным ремонтом, поэтому просто мне его подтянули, и у меня, конечно, стук ушел, то есть рейку поджали чуть-чуть.
стучит у меня непосредственно, значит, вот в этом месте. То есть вот этот шток, червяк, как он там правильно называется, у меня вот ходит туда-сюда. И отсюда происходит стук. То есть уже смысла подтягивать этот болт нету. Просто перетяну, зажму рейку. Там, вы знаете, есть, ну, ходит, значит, как бы пластина с нарезками, да, внутри. Если я этот болт потяну, то есть ее кверху прижмет, получится просто, она вроде бы как временно перестанет стучать, но это повлияет, значит, как бы на легкость руля, то есть она будет просто тугой. И опять это все временное явление, как бы, в общем, поэтому я решил все-таки целиковую рейку взять, тем более цена приемлемая. Внешне вроде сделано все качественно, хомуты. Пробочки закрыты. Одной, правда, вот здесь что-то нету, видно, может быть, выпал. Не знаю, надо будет перед установкой промыть. Не знаю, ребят, не буду говорить, сколько она у меня проходит. Надеюсь, что походит долго, так как все-таки это производитель ОЕМ. Кто знает, значит, как расшифровывается это ОЕМ, понимает, что это от поставщика данной детали на завод сборщик автомобилей. То есть это не какой-то подвальный левый, а все-таки это поставщик завода. Поэтому надеюсь, что будет служить верой и правдой хорошо. Ну а старую рейку переберу, сохраню, вдруг пригодится. Так что вот так вот. Кому будет что-то интересно, может быть, спрашивайте. Рекламировать именно на видео ничего не буду. Отпишусь тогда, просто отвечу на вопросы. Ну а пока всем пока. Удачной дороги. Хорошей эксплуатации ваших китайских авто. Не сомневайтесь. Все вы прекрасно видите, что автомобилей китайских становится все больше и больше. Причем не только Хавал. Очень часто стало наблюдаться появление и Джили, и ряд других китайских марок. Ну, в общем, машин китайских становится все больше. Так что всем удачи, наслаждайтесь своими автомобилями. Всем добра и мира.